бассейн. Сейчас я покажу. Вот там аэропорт, там взлетают самолеты. В бассейне вода 29 градусов. Если холодная, надо сказать смотрителю, он тут же включает. Вот Бурдж-Халифа, до нее от станции метро 15 минут. Станция метро, вот тут из отеля прям выходишь 70 метров. Вокруг вот такая стройка, но она абсолютно не мешает, потому что, ну, как его, окна очень хорошие, спать спокойно, ничего не слышно. Вот из-за этого отель пока дешевый. Он 4,5 звезды позиционируется, но явно будет 5. Гулять вот там по набережной. Вот здесь Насер-сквер, это всякие айфоны, компы, шмотки и прочее. Практически все то же самое, что в Дубай-моле, только, ну, подешевле. Причем конкретно подешевле. До Марины ехать на метро час. Но можно взять Golden вагон, спокойно сесть и наслаждаться видами. Так что вот такой вот отельчик.